Це і сосиски, це і ковбаси, солямі продукти, які місяць багато барвників і ароматизаторів. Жирні, смажені страви. От від цього треба відказатися. Також продукти, що місяць трансжири. Підшлункова залоза. Бере активну участь у процесі травлення. І якщо її робота порушена, то страждає весь організм не тільки оцей один орган. І крім цукру та фастфуду, на роботу підшлункової залози негативно впливають і інші недобрі вчинки наші. Я вже трохи сказала про це, але хто розуміє, що або можна сказати, що мало хто розуміє, що в шлунок, як правило, потрапляє більше їжі, ніж потрібно. Так ось підшлункова залоза вона дуже і дуже на це реагує. Не переїдати. Це перше правило для підшлункової – не переїдати. Зайва їжа обтяжує шлунок і шкодить усьому людському організму. А для підтримки життя. У різноманітності трав немає жодної потреби. Дуже багато ми вже говорили, мабуть, що коли в один прийом їжі потрапляє дуже різноманітна їжа, то це дуже погано для нашого організму, тому що треба перетравлювати різними ферментами. І тому, щоб не шкодити підшлунковій то потрібно не ускладнювати нашу їжу. Прийнята з благословенням Боже, проста, нехитра їжа чудово підтримує організм і чудово позначиться на всій істоті. Я вам бажаю здоров'я і крепості духа. Давайте помолимося. Наш дорогий Господь, ми дякуємо тобі, Господь, за те, що ти з нами. За те, що ти нас навчаєш, ти допомагаєш нам зрозуміти, що шкідливо, а що дуже добре для нашого організму. Тож дай нам сили, сили волі, мудрості і будь з нами, підтримай нас. Допоможи нам, Господь, щоб в здоровому тілі був здоровий дух. Тобі ж слава і подяка за все, нашому Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Амінь. Я бы также, хотела зачитать вершак. Я в детстве от других ничем не отличался. С такими же детьми общался. Как все ходили, помню, в синагогу, но жизнь свою не посвящать Богу. Тогда не думал о проблеме. Ты молодой, тебе море по колено. Одно хождение в храм нас не спасает. И с Богом нас, увы, не примиряет. Стараться надо жизнь свою менять, чтоб Бог мог в сердце обитать. У каждого, я говорил, своя дорога, где на пути ты встретишь Бога. Никто не думал на пути болеть, хотелось всем разбогатеть. Мы о плохом не любим размышлять, нам лучше о хорошем помечтать. А ведь жизнь дается один раз, и хочется прожить нам на показ. В один из дней пришло недомогание, а вместе с тем непонимание. Я молодой, в здоровом теле, да что со мной на самом деле? Не перестало тело подчиняться, я продолжал сопротивляться, но слабость победила плоть мою, никак я это не пойму. С семьей богато мы не жили, с такими же, как мы дружили, родители не знали, как меня лечить, я в расслаблении тоже буду жить. Лежу все время с болью в теле. Меня родные видеть не хотели, Не передать словами, как обидно, Конца страдания не видно. Страдали все, и я, и мама, Вставать мне приходилось очень рано, Ведь я не мог себя умыть, А еще надо покормить. Сил стало меньше, а легче мне не стало, Но это было лишь начало. Не знаю, как в семье решили, но меня в Эфесте положили. Купальня — это из Иерусалима, мы часто проходили ее мимо. Там все больные собирались и говорят, что исцелялись. В купальне кто-то в воду возмущал, нам говорили, ангел прилетал. Кто первый в воду погружался, тот от болезни исцелялся. Мы эти сказки слышали и знали, что ангелы туда не прилетали. Наивными считали больных всех, Надеются напрасно на успех. Не думал, что в Ефесду попаду, Десятки лет там проведу, Но правда жизни дорогие такова. В один из дней лишился я родства. Просил родных не оставлять, Стал к милосердию взывать. В ответ услышал слово «нет». Меня оставили. Зачем меня здесь положили? Об этом мне не объяснили. Место стало моим домом и в то же время приговором. С годами жизнь здесь не менялась, а вода в купальне возмущалась. Кто первый в воду погружался, тот от болезни исцелялся. Я в эти сказки говорил не верил, другую меру жизни я мерил. Сейчас действительно все вижу. Свое неверие ненавижу. Был, в фесте был, в быть, не мой удел. Я такой жизни не хотел, не передать словами, как обидно, конца страданиям не видно. Когда летели, словно птица, мне по ночам совсем не спится. Я обращался к Богу со слезами, но почему оставили меня, друзья мои? Вопрос я этот часто задавал. Тай ангел редко прилетал, Боже. Воду возмути, не надо силу обрести. Не знаю, сколько лет лежу, За временем я просто не слежу. Но сказать честно, что-то знаю. Нам люди что-то рассказали, Те, кто не брезговал, садились рядом. Я обращался ко всем взглядам. Ну хоть кто-то, помогите, Новости какие расскажите. Узнали мы, Иисус родился. Один прохожий поделился. Младенцев в Вифлееме перебили, Волхвы с востока приходили. Потом пророк пришел из Назарета. Все богославили за это. Учеников Иисус себе избрал, А я все время на земле лежал. Однажды ночь совсем не спал, Все цифры в голове считал. События, главное, сложил, И цифры страшные умея получил. Когда Иисус родился, я лежал. Потом отцу он помогал, от Иоанна он крестился, а я в Эфесте находился. Про город слышал Назарет, а я лежу здесь тридцать восемь лет. Я правду от тебя не скрою, что жизнь проходит стороной. Не стало легче мне за тридцать восемь лет. Жизнь пролетела, это был ответ. Лежал я с болью в теле, меня родные видеть не хотели. Не надо было мыться, а я не мог с кем поделиться. Людей пугала моя вонь, и все кричали, до этого не тронь. Лежу опять, пришла беда. Обычная реакция для инвалида. Я слышу, но ну так бормотание вырвалось из уст. Слышу я, идет Иисус. А какой Иисус? Ну, так-то тот, что исцеляет. Его толпа сопровождает. Мне разговоры эти надоели, вся жизнь моя проходит мимо цели, привык, что все меня обходят, ко мне родные не приходят. Закрыл глаза, опять пришла обида, как говорил обычная реакция для инвалида. Подходит ко мне как-то группа, я выглядел немножко лучше трупа, одежду редко я менял, таким перед ними я предстал заговорил один из них. Тут робот полностью утих. Ты хочешь исцелиться или нет? Когда узнал, что я болею 38 лет. Ну, конечно, да, я на вопрос ответил. Мое желание он заметил, но не того, кто мне помог. Но нет того, кто мне помог. Своих не чувствую я ног. Не нужен тот, кто мне поможет купальню первого положит, найти такого очень сложно, а самому мне невозможно. Я все искал, кто бы не помог. Я рядом находил, а рядом находился Бог, который все о человеке знает и исцелить тебя желает. И он сказал без лишних слов: сегодня будешь ты здоров. Возьми постели, начинай ходить, сегодня будешь по-другому жить десятки лет я избавления ждал. Все это время на земле лежал я, что действительно смогу ходить и по-другому буду жить. Не ждите, когда Бог придет, в Эфесте слабого найдет. Вы помогаете слабым на дороге, так делом проповедуешь о Боге. Ты должен для себя решить, в Ефесту чаще заходить. Иисус сказал постель не взять, в Ефесте нечего Ничего не оставлять. А я спросил, Иисус, зачем? А Он сказал, покажешь ее всем. Ты столько лет на ней лежал, тебе никто не помогал. А я пришел дела Отца творить, не забывая об этом говорить. Вернись домой, с родными примирись. Что сделал Бог, с ними поделись. Я верю, разруш... разрушится преграда. Вам примириться между собой надо. Постель напоминанием была, что мое сердце, что мое сердце не забыло, как Бог в Ефесту сам пришел и меня лежачего нашел. Из множества людей Он исцелил меня, и я, Господь, благодарю Тебя. Прости, что я на воду уповал, Тебя, мой Бог, к Тебе не приглашал. Наверное, все вы догадались, с Иисусом мы не расставались. Я очень подружился с и он как-то пригласил в Иерусалим. Иисус на ослике восел, народ ему оса напел, благословен ему кричали, одежду, ветки постелали. В народе было ликование, что Бог исполнил обещание, пришел пророк, пришел Мессия, служитель был он в Божьей силе. Он царство на земле поставит, Израиль свой народ поставит. Не будет в храме запустения, от Римлян примем освобождение. Бог на себя всю заботу возьмет, а горе и войны жизни уйдет. И вот прошли мы мимо храма, и тут случилась эта драма. Иисус залпич и стал всех выгонять. Нельзя вам в храме продавать, молиться вы должны на этом месте, ведь все вы под Божьим заветом. Народ весь испытал шок, не мог никто взять и долг. Как мог Иисус так поступить? Нас бизнеса законного лишить. Прошло совсем немного дней, и люди превратились в палачей. Вчера Асана все кричали, грядущего благословляли, сегодня все распни кричат. Вот как такое мне понять? Да, мы поражены грехом. Везда наш греховный дом, но нас Иисус ведь исцелил, собою на небе посадил. Старайся быть хорошим человеком, служите людям христианским светом, что сеял в жизни, то и будешь жать, Учитесь Богом побеждать. Ты должен петь Ему асана и ночью петь, и очень рано. Распни, ты только не кричи, остановись и помолчи. Подумай, ты на стороне какой? Живешь ли с благодарной душой? Кричишь распни или асана, когда на сердце кровоточит рана. Ведь Иисус оставил дело, чтобы мы его отворили смело. Мы его руки, мы его ноги, мы его голос на земной дороге. Друзья, я верю, разрушится преграда, нам всем сегодня примириться надо.